Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось... Нужно выбираться отсюда. Черт! Какого черта? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из... А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Твою же мать! Кто это там шумит? Ага! Где ты, черт возьми?